Не, nee, ребята, вы бы знали, я не для этого сюда пришла. Первые мои полимоны начались через три дня пребывания в батальоне. Скажем так, придя в батальон, была вообще стерильная, я не умела стрелять вообще. Ну, в детстве с рога раз так как и все остальные. Но дали попробовать несколько разновидностей стрелкового, а потом гранатомет. Потом так совпало, что начались боевые, и сидеть просто в тупой на полимонах не было желания и возможности. Ребята погибали каждый день очень большими количествами, не только наши. Помимо этого всего, спустя уже два года, даже, скажем так, когда уже, ну, не, не кривя душой, скажем так, назову себя профессиональным гранатометчиком. Не только РПГ, но и СПГ, это противотанковая, скажем так, шайтан -тупа. наши ребята я называю. До сих пор, сталкиваясь с тем, что нет равенства женщин, среди мужчин. Очень тяжело с этим бороться, так как э, очень много ребят, которые... Э, если раньше воин света это было почетное звание, то сейчас, э, наверное, скорее даже смешно. О, пришел воин света». То есть, которые мобилизованные там, в прошлом году, приходили... Они не добровольцы, они загнанные. В этом большая разница между добровольцами. Говорю, почему женщина пошла в армию? Потому что она доброволец. Э, многие мобилизованные женщины тоже многие погибли, многие пострадали не потому, что были, не только потому, что были тяжелые боевые, а потому, что мужская тупость. На войне это реально называется мужская тупость. Когда мужчины кричат, что не буду говорить в матерной форме, как это звучит в зоне АТО, но женщинам не место на войне. На самом деле, женщинам действительно место на войне. Так как война это она, это женщина. И несмотря чтобы то, что истории войны происходили в основном из-за женщин, сейчас, не хочу обозвать эту войну политической, но своего рода политика там тоже очень сильно присутствует. При этом приходите рассказывать, что у тебя такие же права, как и у мужчин, когда они незаконны, еще, скажем так, не выйдя приказ, который о равенствах этих посад, расширенная чем посад. Было очень тяжело приходить и рассказывать, что я действительно воин, я действительно воюю, я это могу, я это хочу. Я не против жить в окопах, ходить, находиться по коленам в грязи, находиться в том же морозе, на улице, там, но заниматься своей боевой задачей. С Своего рода есть люди, которые действительно старики, как мы их называем. Это ребята, с которыми мы воюем с 2014 -го года. Они действительно женщин воспринимают как бойцов. То есть мы для них фактически бесполые существа. Но при этом мы для них сестры, подруги, побратимши, скажем так. А многие, да, то есть нет законных оснований, самая печальная ситуация это в офицерском составе и в управлении, скажем так, в керевницах, батальонов, бригад, вообще, э, сбройных сил, нацгвардии и всего остального. Там женщин не воспринимают, то есть им просто плевать. Женщины это телефонисты, медики, кухарки, швеи, там, э, штаб, то есть это какие-то там бумаги и все остальное как бойцов с этими женщинами просто ну, не хотят работать. Да, ты там, баба, зачем ты тут нужна? девочка, ты ничего не можешь. Есть такие девочки, которые сотни раненых вытаскивали с полей. девочки там порядка 50 килограмм, и метр с кепкой прыжки роста. Просто, но ну, они реально выполняют. Это не то, что боевая задача, это спасение жизни. Это куда лучше. И куда серьезнее на самом деле. Но нет закона, по которому, не было, скажем так, закона, по которому женщина могла бы прийти и сказать, я хочу на эту посаду, я это умею делать, мне нужно отправить там, на какие-то курсы, там, танкистов, гранатометчиков и всего остального. То есть, ну просто это ну, незаконно, мы не можем, ты же женщина, там, женщину нельзя на эту посаду ставить. Хотя если опять же законно разворачиваться, смотреть, есть определенная посада моей, допустим, посада должен занимать солдат. Нигде не написано, что ее не, не может занимать женщина. По штатке это солдат. Если я открываю военник, у меня написано солдат. Стало бы по закону, это, я законно имею право занимать эту должность. Но опять же, есть поправочка одна, вторая, третья, пятая, десятая, по которым просто есть даже негласное правило женщин больше на войну не брать. Хотя женщин сейчас идет очень огромное количество. Не только там за ОБД, какие-то льготы. Вообще многие женщины, наконец-то дождавшись а, определенного закона а, равенства женщин. Они хотят на боевые посады, не в штаб, не куда-то поварихать какой-то. Женщина всю жизнь но она не надо просто. Она реально понимает, то есть, особенно женщины с оккупированных территорий, их очень много. Даже люди из других стран приезжают. То есть люди, которые с Крыма, те же женщины, с Донецка, с Луганска, именно с оккупированных территорий, которые все время когда-то выехали, или которых вывезли какие-то добровольческие батальоны или первые ЗСУ, которые пошли в самые горячие точки, они реально стрелятся на войну. Но она не хочет опять же прийти и упереться в тот же самый пыт, где опять мужики будут ей рассказывать, что ей надо действовать, готовить носки что-то. Если она хочет стрелять, доказано всеми абсолютно странами, что женщина это самый лучший снайпер. Да, они жалко, ну, то есть она видит свою жертву в локти, но при этом, при всем, она свою задачу выполняет на все процентов безукоризненно, беспрекословно, то есть она знает, что ей надо выполнить. И в этом есть плюс, когда приходят люди именно с оккупированных территорий или просто те территории, которые находятся в зоне АТО. Потому что у них есть стимул. они там, а, я мобилизированный, там, два месяца достижу до дебеля, все хорошо. Там, перетусуюсь где-то в окопе, и все будет прекрасно. Получу УВД, там, свои льготы, и пойду в страну, потому что я классный АТОшник, и я должен получать эти льготы. На самом деле, 90% атошников с 2014 года, они ничего только не получили. Ну, и просто некогда. Это ребята, которые без рук, без ног, третьей, пятой контузии. Они, да, они какие-то там пытаются бороться за свои права, но это очень сложно сделать. Так как у нас тяжелая система государства. Но а, женщины, которые пошли, оставив детей, оставив семьи, а некоторые даже семьями пошли на войну, ну, я считаю, это будут самые сильные женщины, которые как хорошее поколение в будущем. Потому что это реально сейчас идет настрой э, цивилизации. То есть Украина просто как нация, э, весь мир частично борется, не то, что борется, он частично воспринимает эту войну как э, и Россию как страну агресса. Но при этом э, очень много людей, которые стараются Украину не воспринимать вообще как страну. Собственно, ну, как бы считают, людей вообще надо никакого внимания обращать. их просто нет. И те, которые рассказывают, да, женщина его приходили, да что они могут, да, ну, там, там у нее руки слабые. Ну, может, у руки слабые, у нее дух сильный. И морально тоже очень сильная. Женщина из веков, защитница, она оберегала своих детей и оберегала свой дом. Даже в древние века, скажем так, когда еще пещерные люди были, когда мужчина целый день охотился, оберегал за мамой, конечно. не факт, что он вернется. Женщина прекрасно понимала, что ей надо защищать пещеру, котелок, который стоит на костре, дрова, которые она там сама собирала очень тяжелым способом, так как деревьев было не очень много, и плюс свое потомство. То есть это инстинкт, выработанный тысячелетиями. Поэтому как бы, ну, я считаю, что украинские женщины должны быть на войне. В любом варианте они должны занимать боевые посады, если они к этому готовы. Наташа, спасибо большое. Скажите, вот вы сейчас по документам кто? Начальник подсклада. Вы еще не смогли переоформиться? Скажем так, наше руководство не сильно воспринимает. Буду говорить открыто. Они рассказывают, что распоряжение и такого закона ни на батальон, ни на бригаду, в подчинении в которой мы сейчас находимся под Маринкой, не пришло. Стоять за заемок, потому что на мы запрошу...